И мы опять в Кузьминках. Дим, давай выше. Не хочешь, не надо, нет. Папа водичку снимает. Сегодня мы приехали в Кузьминки. Мы сейчас плаваем на воде, на лодке. И мы так далеко заплыли, что нам классно так. Мы в жизни не катались, мы уже второй раз катаемся на воде. Когда мне было 3 года, мы катались, мама была беременной, и когда она хотела Илью родить. Потом родила, и мы тут плаваем с Ильей. Жилете. Вот это история. Ты куда пошел? Куда пошел? Тут было так красиво, замечательно. Мы поплавали, теперь на берегу и возвращаемся обратно домой. Да, мы домой что ли идем?